с твоим повернением в Чернивецкой ну, У меня были некоторые проблемы там в том клубе, своего личного характера, я не мог там находиться. И решил приехать домой. У меня здесь семья, я не мог без близких, без родных. Тем более я был вариант дома поиграть. Очень хочу играть. Так что больше захотелось остаться немножко дома побыть еще. Варианты какие у тебя были? Продолжение карьеры? У меня были варианты, я решил остаться дома. Не хочется быть рядом с близкими, с моими родными. Як оцінюєш ті півроку, які ти провів Інгульці? Ну, були позитивні, були негативні моменти. Я не хочу, чесно навіть. Ну, як наша команда, вражені оновленою буковини, де багато молодих юних футболістів. Ну що, все нове, все, все, все починається з початку. новый тренер, новый коллектив. Мы начинаем, тех, кто уже были постарше, те, кто были здесь раньше, мы начинаем как-то вместе совмещать там отдых вместе, чтобы мы ближе друг к другу были. Юрий Радольфович, там тренер второй помогает, Сывка, капитан, Найко, все, все старшие, все, кто здесь были, мы все пытаемся друг другу помочь, подсказывать молодым. Все-таки запитание, надолго, чи, надолго, очень надолго в Буковину, чи планируешь тут залишитися? Больше, чем <сум> на пиврок. Пока остаюсь, честно, до зимы. Если меня будет все устраивать, я, я, очень хочу остаться дома. Просто я хочу призвать всех болельщиков, всех властей, всех, кто может чем-то помочь. Э -э Помогите команде, у нас даже нет манишек, футбол, вот. не в чем тренироваться. Было бы все хорошо, никто бы сюда бы не уезжал. У нас прекраснейший город. Так что... Просьба такая. Ну, по твои матчів, які ти провів зі скалою и клубом Тернополя. скала поразка 1-3, и болевая перемога на перемога, Тернополем 2-1. Запустили пару глупых ошибок. Халой, сразу же за них поплатились. Потом уже отыграться не смогли. Еще пропустили третий мяч, и уже все сословнее. Хотя старались, пытались. Тернополем чисто пенальти, там никакого пенальти не было. Поставили, мы закусились, во втором тайме вышли. перекусили ход игры. Смогли забить два гола за три минуты, за две минуты. Так что вот так. Ну и твои пожелания, ты уже сказал, чтобы помогали, помогал. Ты побажания болевальникам, которые надеются на будущие успехи, даже с сильным соперником Агробизнес на стопной игре. Твои да. пожелания нашим болевальникам. Да. Что бы ты хотел сказать? Хотел уже еще раз попросить, чтобы все, все власти, все, кто может чем-то помочь, помогли нам. Все. Болельщики, мы будем радовать вас Несмотря на того, в каком мы состоянии находимся, агробизнес очень хорошая команда, с финансовыми возможностями и со всеми другими. Мы надеемся, что мы приедем там, закусимся и, возможно, привезем тречка домой. Спасибо что тебе, удачи.